Эканье и мэканье между словами и фразами во время говорения называется паузой хезитации. Возникает этот скрипучий неприятный звук в результате бешеной когнитивной нагрузки мозга. Когда перед нашими глазами много различных вариантов того, как можно корректно выразить свою мысль, но ни один из этих вариантов для нас неприемлем. Поэтому выдыхайте воздух беззвучно, тогда вы не будете скрипеть, это раз, и выбирайте цель коммуникации, которая поможет вам уже подогнать средства, это два.